Мы в Молдавии собирали крапиву, сушить, мыть голову. Цирк. Сейчас мы ее тоже соберем. Вроде как бы, когда было жарко, нифига она не высохла. Это вот. Этот пион не высох. Да, и вот надо залезть. И за месяц только у нас выросла крапива. Ужас какой. Вон сколько малины и крапивы. Бери, не хочу. И вот такой травы надо тоже порвать ее. Всю не буду, но часть вырву.